какие-то чувакенти проезжают. Улыбочку для мамы. Не, они не улыбаются, они какие-то серьезные. Так неинтересно. У нас вот на Пичмак Трофи было вообще на юбилейном. У нас все улыбались такие, вообще даже все джиперы останавливались. Всегда было весело. А тут какие-то все такие строгие, злые. Сейчас он сядет. И все. Тот момент, когда ты стала джипером, сзади вертолет. Тут УАЗик мой, без бампера. И все нормально. Вау, он остановился. Давай дрын-дрын сделай. Красава! Брелок. Не зря сказали, распутье это есть распутье. Там чуть-чуть махач идет. Мальчики что-то не поделили. Точку, наверное. Слава богу. Точку, но не дочку.